Добрый день. Добрый. Я из города Кривой Рог, вы откуда? Ну, я из Забайкали. О чем хотите типа... по? знаете. Ну, так, визуально предполагаю. Ну и Забайкали Байк... За это ж там Бурятия, да? Ну и так можно сказать. Или нет? Да, да, да. Да. О чем хотите? Да, Бурятия находится да. за озером Байкал. О чем хотите поговорить? Ну, слушайте, в основном беседую здесь по истории, по войне, да, по оружию. Давайте. давайте что Если есть что-то близкое, давайте поговорим. Как вы считаете, Путин правильно сделал, что начал СВО? Своего... Конечно, правильно. Правильно? Давно надо было начать. Давно. Давно. А почему? Ну, потому что меньше было бы жертв. Но мы тогда не готовы были, к готовы. сожалению. Ага. Но геополитическая ситуация складывалась в 2014 году не в пользу Российской Федерации. Угу. Понятно. Угу. А чем вызвано вообще СВО, как вы считаете? Чем вызвано СВО? Крайне агрессивной политикой сопредельного государства. А в чем она выражалась? В геноциде русского народа. Ой, да вы что? Да. А кто, да, вот а кто признал геноцид русского народа? Русский народ. Где? Можно об этом где-то почитать? Да, конечно, в программной речи Путина послушайте. Что такое программная речь Путина? Это его мнение, да, я так понимаю? Ну, ты его Нет, не просто смотрите, геноцид это э, вообще он признается международным а союзом. уничтожение по национальному признаку, да. чем вы и занимались. Э, кто, где, где? где? Украинца, да, с 2014 -го года. С 2014 -го года Украина, Украина даже, да. э, с 2014 -го года. Давайте по, Давайте по очереди говорить. Давайте по очереди говорить. Давайте, а вы не кричите. Я не кричу, я спокойно разговариваю. То есть Украина э, или украинцы где-то э, уничтожали по национальному признаку э, русских или Что? кого? Да. Э, а где? Где? В двух бывших восточных областях. Именно там по национальным признакам они уничтожали. Вот, вот именно там, да, ага. по национальному признаку. А, а вот э, смотрите. Э... Вам... Секундочку, я не договорюсь. Да, Давайте закончить. Вам, жители этих областей, конечно, объяснили бы гораздо более объективно, чем я. Я правильно, ну, я объясняю, я правильно понимаю, что там проживали какие-то русские, да? И их... А вы полагаете, что там не проживали русские? У вас Украина, простите, моно... мононациональная. Не, государство? не, не, у нас многонациональное государство. Да, а вы говорите так и вещаете, словно у вас. Я, уточ... я уточняю, русские, я уточняю русские, у вас. Катары. Короче,. Я у, я у вас уточ уточняю. Э, просто смотрите. Э, вот. А вы не у меня должны уточнять, вы должны уточнить у что себя. Что вы постоянно перебиваете? А говорю, Просто смотрите, вот Харьков э, до войны был, э, наверное, процентов на 80 русскоговорящий город. Там тоже же русские проживали? Разумеется. А почему там не было геноцида? А кто вам сказал, что там его не было? А, и там был. Конечно. Можете привести мне какие-то доказательства? Съездите в Харьков и посмотрите. Нет, доказательства можете привести. Съеме Или вы просто обыкновенный балабол, прийти? который может, а? может только тут пуха да, накидать? Ладно. Ну вот, слушайте, а почему у вас сразу пригорает? Я спокойно, я сразу просто э, еще раз говорю. Вы можете чем-то свои слова подкрепить, кроме вашего утверждения? Да, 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 конечно, да. могу подтвердить. Могу да, подтвердить. Да, да, могу подтвердить. подтвердить. Могу подтвердить могу подтвердить 2 мая 2014 года городом Одесса. Это не подтверждение. Где было сожжено... Еще раз говорю, это не подтверждение. Это подтверждение. Нет, это не подтверждение. Хорошее. Могу подтвердить с зверствами батальона Торнадо, которого осудил даже ваш собственный суд. Вы зря ухмыляетесь, молодой человек. Это не подтверждение. Было было бы некомпетентно в своей Еще Я раз говорю, говорю это не есть. подтверждение. Это ваша пропаганда. Это, очень... это, это ваша это, пропаганда. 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 Это скобеевщина. скобеевщина, это называется Скобеевщина. Вы, если, вы слушайте, не зная, если вы не знаете слушайте, истинных причин, если вы, причин, мне, если это, если вы то, не знаете истинных то, вы, если если причин, вы, почему такое говорить, произошло. Если, не говорить, чтобы, чтобы если вы не знаете, ли? почему так произошло, то вы просто глупый человек. говорю я, а вы в это время балаболите своим горошинкой. Так что давайте, вы убегаете. Каких правил? Тогда или мы, мы говорим не по не очереди, не или вы пойдете за русским кораблем. Вы согласны? Согласны или нет? Я могу говорить или я, будете продолжать? Да, я про я Давайте продолжаю. я вас слушаю. Да. Да. Я вас слушаю. Э, говорю, если вы не знаете истинных причин, происшедшего в Одессе, то значит вы или не разобрались, или сознательно мне пытаетесь манипулировать. Э, с чего начались события в Одессе 2 мая? Можете мне сказать? Я вам задал вопрос. Да. Э, националистически настроенные футбольные фанаты напали на представителей русского поля, загнали из в дом профсоюзов, где и сожгли. Они напали, да? После... да конечно. А после что, про... что произошло а, на улице после... Греческой? После... после чего? Что произошло после чего? на улице Греческой? А, после чего один из будет? Что... А там была провокация? Какая? Чья? С чьей стороны? С стороны? Один из ваших вот. что ж такое? С чьей ну стороны провокация была? Давайте, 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 а с чьей будем. стороны я была провокация? Конца, надеешь, Где был, поги... Поги... Где так, был первый вообще... погибший? Так, я вас сейчас до, до логического конца вашей мысли. Я привык а общаться выключу, короткими раз, репликами. Иди, давай, я вам давай, задаю давай. вопрос, а вы мне отвечаете. а Потому что вы начинаете свою триаду. Это знаете, как экзамен, когда задавал студент, когда он выучил только про блог, один билет. Вот. И вытянул билет про жабу. Он говорит, у лягушки нету шерсти, а значит там нету блох. А блохи это такие насекомые. И пошло-поехало. Я вас спрашиваю, где была первая жертва в Одессе 2 мая? Первый погибший, где он был и по какой причине? Можете мне ответить? Вы закончили, я могу говорить. Я вам вопрос задал, можете ответить? Вы слишком много задаете вопросов и перебиваете меня во время моих ответов. Вы закончили. Я слушаю плачу ваш плачу. ответ. Где была первая жертва и по какой причине? В Одессе 2 мая. Так вот, первая жертва была во время провокации ше шествия футбольных фанатов, когда один из сотников Майдана, толстый такой, взял и выстрелил по ним из пистолета. Вот здесь была первая жертва, которую потом все э с удовольствием, ну, наверное, с удовольствием, я так предполагаю, Писали на представителей русской общины. А это кто был? А это кто был? А это был один из ваших сотников. Нет. Да. Нет. Это вы сейчас. Вы просто ангажированы. Это, вы это антимайдановец говорить, был. Вы, вы просто ангажированы. И вы не будете говорить правду только потому, что вы ее. Хотя и знаете. Но вам ее нельзя говорить, вам стыдно. Вы видели, как собирались люди, которые устроили, как Конечно, вы... Вы видели. вы видели, как собирались... Зачем вы сейчас вместе со мной говорите? Я же молчал, когда вы говорили. Я же молчал, когда вы говорили. Я молчал. А вы видели, как собирались люди, вот эти, которые были антимайдановцы. Как они готовились, чтобы напасть на футбольных фанатов? Футбольные фанаты и шли с шествием абсолютно не в сторону там, Куликовского поля. Абсолютно. Они шли с шествием перед футбольным матчем. Эти там, футбольных фанатов было где-то 2000 человек или, может, даже больше. А люди, вот эти, которые устроили провокацию, их было порядка 200 человек. Есть фильмы. Есть фильм документальный, вот снимают на телефон, как они готовились создать вот эту провокацию. Биты, цепи, вот это все, каски, и пошли они на футбольных фанатов. Как вы думаете, это было правильное решение? Было, был бы, например, Дом профсоюзов, если бы эти люди не устроили эту провокацию? Разумеется, если бы сотники Майдана и участники этих Майданных сотней не устроили эту провокацию в Одессе конечно не было бы никакого такого какую кстати. провокацию ну поминтинаривали бы они там у себя на своем куликовом поле как они его называли ну и в общем то на этом бы все и закончилось так напалишь на футбольных фанатов не сотники майдана а э, антимайдановцы напали. антимайдановцы а напали что да да нет, уж. да нет уж что нет уж если уж там был если уж там был представитель того кто потом впоследствии стрелял по людям которые пытались выброситься из окна впрыгнуть. И потом участвовал Можете в диване, назвать его и, фамилию? Кого Толстый такой. Толстый, да. Тушки, вот, который слушайте, потом сбежал я, оттуда. Вот, раненый, да? Вот слушайте, я, я сейчас, может быть, скажу такую нехорошую фразу, но я в сортах говна почему-то разбираться mm -hmm. не учусь. Понятно. Ясно. Понятно. Еще, может, вопросы какие-то есть? Звитки взявся, ваш автоблокитный державный прапор, чего не... Звитки взявся? Це дав, давня історія. Навіть е, ще на цьому, на картині, де запоріжці пишуть письмо, е, листа е, теж там є. Е, бачили? Да, да, да. Я это вже понял, что український флаг придумав русский художник Ілья Іванович Репченко. Не, при... не, не, не він придув. Не, не він вигадав. Кажу, не він вигадав. Браво! А три Кажу, не він вигадав. Ваше знання історії. Ва, ва, вашого... Не вигадав. він вигадав. Вы чуете Чене? Ой, выгода. Вы, Вы зрозум... не знаете, значит. Я вам, сказ... Я вам сказал, что давняя история. Давняя история. Нет, это не, не совсем давняя. Что значит? Ваш флаг появился. Тысяч... Ваш флаг появился впервые, как украинский флаг, в 1848 году после Великой Русской Рады в городе Львове. Во время так называемой весны народа. Вот если вы не в курсе вот этого всего, пожалуйста. Раньше, не... раньше уже использовали этот флаг. Не... А раньше он не использовался. Раньше использовался. Просто по одной... Раньше он не использовался, просто по одной простой причине. Что вот этого термина украинизм в плане национальности и государственности вот тупо не было. Причем тут украинизм? Да потому... А потом... да потому что он и был привязан изначально. Почему? К нет, а казацкая и... держава. Это что? А казацкая держава, mm. это была просто вольница. Что значит вольница? Если не, если, если что не значит вольница? А да, вот так вот вольница. Какая как вольница? А этот, ваш. А? Ваш, как его, царь? С Богданом Кмельницком заключал этот договор. Это вольница была или не Вольфий Вольница. Михайлович. Вот когда это Вольница были, была или нет? Это была Вольница самая настоящая. Это была группа, группа э, высших, ну не высших, скажем так, средних сановников <сёк> польского королевства, которые, видите ли, да, да, да. да вы можете сколь угодно крутить да, да, свои да. рожи, угу. сколь угодно, меня в принципе это не затрагивает. Не затрагивает, а, Замечательно. Так вот, э, да конечно, а кто, а кто был, вот кем был сам Богдан Хмельницкий? А гетьманом был. Коронный гетман. А кто такой коронный гетман? Да какая разница? Человек. Э, смотрите, давайте а так. разница? Когда появилось ваше государство? Когда появилась Российская Федерация? Российская Федерация в том виде, как она сейчас, она появилась в 1991 году. Ровно так же, как и Украина. Поэтому что мы с вами обсуждаем? А вот и нет. Что нет? Потому что истоки российская федерация берет из РСФСР. Да вы что? Надеюсь, аббревиатуру вам не надо расшифровывать. Угу. А Украина не берет надо. истоки из э, э, УССР и что? А Украина берет да, Но. Как никак не странно. Ну и что? УССР. Но. Но после того, как Украина стала отвергать все. Советская? То есть ввела... Не отвергала Россию. Украина все советское, не врите. Отвергала, не врите. Отвергала, У нас декоммунизация. Мы, отверг, мы отвергаем все коммунистическое, а не советское. Так совет это. Советы это чисто коммунистическое орган. Да вы что? А ну скажите мне, пожалуйста, сколько было коммунистов... Сколько было коммунистов в Советском Союзе? Коммунистов в Советском Союзе было много. Примерно, ну, скажем так, одна треть от общего, от общего населения. Вот тут вы садитесь в лужу. Вот тут вы садитесь в лужу, потому что... А ну давайте посмотрим. Так, давайте. У вас же есть гаджет? Конечно. 18... Секунду. Давайте. Секунду. Сколько населения было в Советском Союзе? Около 300 миллионов, где-то 270-280. Саш, серьезно? Прям 300? Около 300 миллионов. А Зоя Космодемьянская, помню, 220 называла. Хотя вам, наверное, это... А при чем Такой? тут Зоя Космодемьянская? Я говорю, а о, зак... я говорю она... о закате Советского да, Союза, 89-й это... год. А я вам говорю, это все дело на 41-й год. Причем тут 41-й год? А я вам говорю, это на 41-й год, когда не был... Слушайте, молодой человек, вы либо беседуете, либо попробуйте. Проверяйте, сколько коммунистов было. Знаниями. Проверяйте, Но сколько было коммунистов, было. Не было коммунистов было. Не было коммунистов по проверяйте, сколько год. было. Так вот, проверяйте, сколько не не было коммунистов. Да, конечно. Меньше трепайтесь, а проверяйте, сколько было а коммунистов. Не нервничайте. Не нервничайте. Давайте. Не нервничайте. Секундочку. Давайте. Алиса, сколько было членов партии на 90-й год 20 -го века? Найдется все. Численный состав коммунистической партии. Смотрим. Веб-архив. Ориентировочно 200, будем отталкиваться от цифры, 220 миллионов. Чего? Например. Да, вот. Не ври, не ври, 18 миллионов Послушайте. было. Не ври? Послушайте, откуда, откуда информация? Откуда 18 информация? миллионов населения Советского Союза вы с ума сошли? Причем тут население Советского я Союза... Я вам говорю, мы отталкиваемся от цифры 220 миллионов. То есть население, проживавшее в Советском Союз... Как Союзе. вы поставили вопрос? Я, вам, я поставил вопрос, сколько было членов партии. Причем тут членов партии? А как надо сказать? В, э, а при чем а тут членов партии? А как надо было сказать? Коммунистов сколько было, я спрашиваю. Так, вот и... так члены партии это и есть коммунисты. Хорошо, в, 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 в каком? 220 миллионов? На 90-й год. Так вот, на 90-й год их было 19 миллионов 228 тысяч 217 человек. 19 это миллионов. 19 миллионов. Ну? А это мало по вашему Не-не-не, вы сказали третья часть. А население сколько было? А ну, сколько это процентов было? А ну? Историк. Или математик. Ну, 20 Ну, 10 Так вы сказали, третья часть была. Опа. Ну, вы тоже Ну что? А, так вы признаете, что вы чушь сказали? Про третью часть? Ага. А я сочувствую, их, еще имел в виду. И комсомольцев. Давайте посмотрим, сколько было и тех, и других. Кого? Сочу... Сочувствующих? сочувствующих? Кому? Вам сочувствующих? Или кому? Комсомольцев. комсомольцев. Короче, ладно. Так, мы выяснили. Ну, скажем, Что выяснили? Ну, ладно. Без малого их было 19 миллионов. Пусть так. Ну, так 18, 18 миллионов было 10... или сколько их было? 19. Да вы же ну, сказали выяснили. без малого 19. Я, я сказал, без малого 20. А так их было 19 миллионов 228 тысяч 217 человек. О! вы это тоже чушь с паролей про 16 миллионов. Я не сказал 16, я говорил 18. Вы сказали, подкрутите назад. Вы же я мечтали? сказал, 18, 18 миллионов было. Молодой человек... Я был, сказал, 30. было 18 миллионов. Ну, как-то вы хреново сказали. Алиса, скажи, пожалуйста, сколько было членов ВЛКСМ к 90-му году? Могли стать молодые люди в возрасте от 14 до Я в курсе, сколько было их. Вы еще октябрят посчитайте, а то как-то, ну, надо же еще октябрят посчитать. Ну, знаете, комсомол, это верная поддержка партии. Я говорю, надо еще октябрят посчитать. Как вот, 21 миллион. Говорю, октябрят 30. еще посчитайте. Когда ребенок приходил Алло. в школу, а ему звездочку цепляли. Хочешь, не хочешь? Слушайте, бред, не неси, бред не несите. Я и пионеров-то. Я и пионеров-то пионеров считать отказываюсь. Поскольку млады они еще были. Хотя, вы знаете, в войну. Короче, ладно. В возрасте от 12 до 14. Вы просто пожиратель времени. А говорю, вы просто пожиратель времени. Со своими вот этими утверждениями. Это пожиратель. Ну да, пусть я буду пожиратель времени. А вы балабол. Не, не, балабол выл. Я же вас, я же вас Молодец. подловил Молодец. на балабольстве. Молодец. Я говорю, я же Конечно. вас на балабольстве подловил. Это в каком месте? Только что. В каком месте? Напомни. Я напоминаю, смотрите. Вы мне, вы мне сказали, что вот вы же взяли данные за 90-й год. В 90-м году давайте да? возьмем 19 миллионов. Только в, 19, в 90 м году население э, СССР было почти 300 миллионов. Знаете об этом или нет? Давайте посмотрим. Давайте посмотрите. Давайте посмотрим. Вы ну, утверждаете 300 миллионов. Там где-то 280, но не 220. Не, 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 вы сказали 300 миллионов. Я сказал под 300 а миллионов. Сколько было населения Советского Союза к 90-му году? Давайте поищем. 290 миллионов. Ну и что я собрал? 300, куда вы 10 миллионов дели? Вы соврали? Вы Я сказал под миллионов? 300 миллионов. Я сказал под 300 миллионов. А вы считаете? Так какой процент был э, коммунистов? А ну теперь посчитайте. возьми Можете калькулятором воспользоваться. А зачем мне его пользуются? Какой был процент? Порядка 8%. А, а вы сказали 8%. третья часть. А это я имел в виду людей, которые ему что-то Это я Можете имел в виду. Людей? Я понял. Все, давай. Все, изучайте калькулятор. А там... Там... Ой, блин. Ой, балабол. Ой, же ж балабол. Але уже так мнявся, так мнявся, блин. Не, я эту информацию читал, так что я тут впевненный.